молодец. Чего тебе? Бать, а чем вы таким с мамой ночью занимались, что у вас жестко-жестко кровать скрипела? Как прям вагоны в поезде. Матрас проверяли, да? Отвечаю. Мы с мамой просто матрас постоянно проверяем. И вот вчера проверить решили. Просто написано, каждые 3 дня проверяйте матрас. Чтобы был целен и компактен, и очень аккуратен. Понял? Понял. Тоже так же буду каждые 3 дня прыгать.